Сейчас подумают, водку выпил. Дорогой юбиляр! Детская площадка не надо. Не надо, говорит. Детская площадка. Да. В России еще крепкая. Даже стакан не разбивает. Дорогой юбиляр, друзья, артисты коллектива ТЭРНЭ РОМА, кто переводится молодые цыгане, хотя, глядя на нас, не могу нас отнести к этой категории людей. Но ТЭРНЭ РОМА, это работает, это дай Бог, чтобы работало. Мы вам желаем крепкого здоровья, долгих лет жизни и надеемся, что эти поздравления запомнятся на долгие годы. Как в кино.